обратили внимание на все ошибки, которые мы хотели. Не буду говорить на какие. Но та игра для нас не показатель абсолютно. Мы играли без, без Сандула. У нас 25 минут отыграл Фитёв, потому что Анисимов получил и 5 фолов. Мы играли после тяжелой игры в Запорожье. Были немного подуставшие и, и морально, и физически. И поэтому она так сложилась. Но мы абсолютно от нее не отталкиваемся. Потому что мы знаем, что мы уже выигрывали у Днепропетровска здесь, в этом зале. Да. И можем с ними играть на равных. И будем играть. Родные стены ⁇ это вот эти, которые за моей спиной. То для нас такой же зал, как и все остальные в других городах. Мы тренируемся за день, утром бросковые. Все. Единственное, что нам поможет, это болельщики, люди, которые придут, да, может будут подгонять нас вперед. Ну и ответственность. Естественно, которая на всех лежит. Настроение хорошее, готовимся, смотрим, что они играют, что что мы будем играть с ними. Команда хорошая у них, у них ну, больше половины игроков, которые уже давно играют и уже сыграны друг с другом, и очень хорошо, ну хорошо понимают друг друга. Хороший опыт финал, потому что дополнительные игры и как бы дополнительно показать, на что способны игроки. Придет больше наших болельщиков, и чтобы, как сказать, не ударить с лицом перед ними. Ну, прежде всего, на, на защиту, на защиту против больших, то правильно против них действовать, в защите, и думаю, будет все нормально. Первый финал четырех в моей жизни, отношусь, как говорится, очень важно, хочется проявить, прежде всего, команда, потом уже я на втором месте. Поэтому главное, чтобы мы выиграли, прошли дальше, там уже все зависит от нас самих. Ну, Появилась больше уверенности в себе, благодаря тренеру и руководству, и партнеры мне стали больше доверять. Да, действительно, я до этого в первого номера никогда не играл, это для меня как бы новое в этом сезоне. Надеюсь, по мнению тренеров, мне это удается.